Всем привет! На канале Simple Decision сегодня хочу показать вот такой вот сверлильный станочек, сделанный своими руками из подручных средств, то что было дома. Единственное, пришлось заказать вот такой вот патрончик из Китая, ссылку я оставлю в описании. Вот такой вот зубчатый ремень пришлось тоже заказать. Это для ЧПУ станков обычно используется. Ну, все остальное, в принципе, было дома. Кусок УВ-профиля для монтажа гипсокартона. Заглушил карточками банка старыми. Вот здесь вот вклеил разъем на 12 вольт. Плохо видно. Сейчас покажу. Там видно, но плохо, конечно. Вот такое освещение. Вот. Значит, выключатель, двигатель от струйного принтера, 2 мебельных направляющих. У меня были дома, но можно купить в ближайшем мебельном магазине. Вот здесь вот смотрите, значит, уголочек алюминиевый такой вот, где-то 40 на 40, получается, соединил с направляющими. Здесь с этой стороны пришлось уголком соединить. Здесь он напрямую соединен с направляющий уголок. Вот. Скользящий подшипник, ну, сверху алюминий, внутри латунь. Это из какого-то старого магнитофона, то ли бобины, то ли я не знаю. Уже тоже не помню, что это магнитофон. И вот эта часть тоже взята из какого-то чи видеомагнитофона, чи аудиомагнитофона. Такая шестеренка. Вот. Штифт 3 миллиметра. Это из DVD-рома. Вот. Он надел, скрутил это все дело. Вот здесь сама поклеил 2 полосочки LED ленты для подсветки в темное время. Ну, остановил возвратную пружину. С этой стороны у нас зубчатая рейка, тоже взята из какого-то лазерного принтера, не помню из какого. И шестеренка тоже оттуда же. Вот здесь вот сделал направляющую для того, чтобы рейка не гуляла. Вот. Ручку сделал с какого-то запчасти от зонтика, от обычного для дождя, поломанного. Ну, такая вот простая конструкция. Работает. Сейчас покажу как. Единственное, что хочу сделать вот такую вот подставку здесь еще деревянную. Потому что, вот смотрите, когда опускается вся эта вещь, то зубчатая рейка вылазит довольно-таки низко. Если она будет стоять просто на ровной поверхности, то она будет наклонять вот так вот станок. Поэтому придется еще доработать потом со временем на навесиках, сделать, чтобы она вот так вот открывалась. Отсюда можно будет сверлышки ложить, а с этой стороны можно поставить замочек, чтобы она не раскрывалась лишний раз. Вот, что проверяем. Смотрите, значит, тут берем 12 вольт штекер, подключаем сюда, включаем. Вот она работает у нас. Я себе делал под печатные платы, поэтому будем пробовать вот на такой печатной плате. Неудобно держать и снимать. Сейчас. Увеличу.
Сверла не очень острые, потому что пока еще не приобретал твердосплавных. Это из обычного набора. По дереву или по металлу, я не знаю точно какие. Ну, сверлит нормально. В общем, вот так вот он работает. Все, видите, вот опускается. Назад, если так вот отпустить, то пружина оп, и возвращает. Здесь вот он так вот вращается. Если еще подложку сделать, то будет довольно-таки тихо работать. Так что, кому понравилось, ставьте лайки, кому не понравилось, ставьте дизлайки. Подписывайтесь обязательно на мой канал. И до скорых встреч!